J'étais blonde, j'avais les cheveux tout bouclés comme ça. J'étais blonde et vraiment toute bouclée. C'était assez joli. J'avais des grands yeux, j'avais des énormes yeux. Et je faisais assez... non, en fait, j'étais très mignonne, tu me diras. Я оказалась в Щепкинском театральном училище на курсе Юрия Мефодича и Ольги Николаевны Соломиных. Ну, так хочется, как бы, не знаю, про всю историю знать вообще мира, там, французскую, английскую, русскую историю. Но я сейчас не могу это сделать. И пыталась как бы сообразить, о чем мне вообще говорят. Потом я типа, а? О, du thé, oui, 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 oui. Это были самые лучшие, мне кажется, года в том плане, что нас постоянно вот так вот держали просто, но у нас не было времени думать о другом. И это было прекрасно. Одно искусство в голове. Как-то так, в общем. Если она у меня в России, то она бы называлась La Française. А если во Франции, то я бы так ее не назвала на самом деле, потому что это как-то очень странно. Я попыталась.